поймает. Сейчас над Хициром, полетел над Хициром и поймал косой ветер. Самолетик стоит почти 10-9 км в час, он его как змей летит и поднимается. Уже, наверное, минут 10. Поставил в круиз, в принципе, без мотора самолет сам летит. Ну, можно сказать, не летит, а стоит на одной точке. Ну вот, даже слышно, пульт управления говорит, какая высота. 1422 метра. Ну, высоко уже. Надо спуститься. Так, отключи круиз. Надо спуститься. А то самолеты, мало ли чего. Хотя здесь как бы закрытая зона, но, по-моему, только до 500 метров. Хотя вершина Хицира, по-моему, почти 900 метров. Уже как бы ограничили бы до 1000, не знаю. То мало ли чего. В общем, спускаюсь, чуть-чуть набираю скорость. Сколько уже? 56 минут. Ну, это может вообще надолго затянуться. Впервые мне попался косой ветер. Впервые косой ветер попался. Думал, долечу до самой высокой точки Хицира. Да кого там? Как уперся ветер. Ну, смотрю, этот ветер меня поднимает. Думаю, ну и ладно. Как воздушный змей полетаю. Так, батарейка у меня 3000 мА литий-ионки 4S. Попробовал видеосвязь на 1,2 ГГц. Ну, вроде работает так. Удобно то, что голову не надо поворачивать там в сторону самолета, когда направленная антенна. Дальность тоже не получилось проверить из-за этого ветра. Ну ладно, будем так летать. Ранкам на крыле стоит, но он уже, конечно же, сел, потому что почти 60 минут. Там батареечка не особо. Ну, может быть, минут 40 она работает от силы. И потом уже садится. Летал в очках, даже аккумулятор сел. Пришлось поменять аккумулятор. Самолет сам летал, спокойно поменял. Спокойно, устойчиво летит. Хороший планер. Единственное, у меня винт не складывающийся. Сильнее я приложился, и винт сломался, в общем, в землю. И кокс сломался, и, собственно, этот фонарь сломался тоже. Из бутылок наклеил фонарь. Ну так, ладно, заказал с Алиэкспресса. Пока она придет, а летать хочется. Если бы был складной винт, было бы, конечно, намного лучше. Ну, вот так вот получается. Вот тут слева, это у нас слева горнолыжная база «Спартак». Печальная эта база «Спартак». Вроде такие условия, а столько лет она пробыла, и все вот на одном вот этом уровне. То трассу ретракер, или как он называется, нормально не чистит кочки. То снега мало, камня. Ну, народ мало этим занимается. Нету хозяина. Сейчас что-то там Фургал хочет сделать. Ну, на Холдоме в данный момент лучше. На Холдоме лучше. Ездим туда кататься. Ну, здесь так, когда уже сильно хочется, времени нету, он сюда приехал. Ну и то, так, не удовольствие, а борьба с трассой получается, по сути дела. Я еще не очень такой лыжник. Да, ветер хороший. Вот я стою 4 км в час. То ли вперед, то ли назад. Ну, наверное, вперед. Так, пульт управления всегда говорит. Я 1000 отметку поставил. Вот он сейчас. И все время болтает. Ну ладно, потерплю. Блин, сегодня тепло так. Хорошо. Не знаю, может быть, побить свой рекорд 80 минут или полетать. Ну, как-то скучно так, когда самолет на одном месте. Скучновато. Скучновато.
метров. Так чуть-чуть углом можно регулировать. Либо на месте стоять, либо чуть-чуть набирать высоту. Прикольно. 1280 метров. На 1280 метров. Ну, 1280. так, солнце скоро будет заходить. Вот так вот взял. 5 батареек взял. И получается, только вот на второй, наверное, весь мой полет и остановится, потому что ну, просто сыт уже буду полетами. Этот хороший полет, мне нравится. Nefer Sky диполь сделал на аппаратуру, может быть видно. Хотел дальность проверить. Ну, кого-то ветер уперся, все, не проверишь. Ну, зато на месте повесил. Ну, чуть-чуть влево, вправо, покружиться. Ага. Так, отдаление 2,5, 2,5 километра, высота 1200 с чем-то там, 1280 метров, 100 милливатт на аппаратуре. Да. Представляю, чтобы можно было делать здесь, если бы был складной винт, и ранка не было на крыле, можно было бы вперед лететь. Хотя бы километров, наверное, 20-30, а так, ну, на месте, можно сказать, 5-6 километров. И то набираешь, если высоту, то скорость наоборот, как я понимаю, получается. Да, наоборот получается, вот, увеличивается. Ладно. Взлетел я с 24 километра. Хотелось поближе к фиксиру подойти, но это заповедник, вокруг него леса. Вокруг него леса, полей почти нету, то есть вдалеке там 8-10 километров ближайшая точка. А так он окружен лесами, потому что заповедник, и ну, взлететь там можно, а вот садиться, деревья будут мешаться. А хотелось в динамике полетать, то есть все термики. А в итоге поймал косой ветер. Ну, тоже неплохо. В принципе. Интересно, этот косой ветер из-за Хехцира, который впереди стоял. Даже не знаю. 1313 метров. Тут такая небольшая площадочка. Какая-то база здесь была, а может быть и есть. Зашел так со стороны дороги потихонечку. Там даже можно услышать, пила работает. Ну, маленькая деревня. 26 метров. Так, уже больше часа я в воздухе, 63 минуты летаю. Метров. Так, ну что, надо кружочек дать. 37 метров. Кружочек дать. Метров. Когда круг даю, самолет высоту набирает. Ну, немножко, конечно. 1300. Ну-ка, еще один кружок. Какая скорость получается по ветру? По ветру получается вот 80, 85, ну 84 максимально. Капец. Вот он ветер фигачит. Больше 80 км в час на высоте. Ну, понятно, почему самолет на месте стоит. Так, и сразу 200 метров по горизонтали я к себе приблизился. Скорость чуть-чуть наберу.
27 метров. Ла-ла-ла-ла-ла. 316 метров. Одна тысяча 313 метров. Ти-ди-ди-ди. Ой, что-то косой ветер немножко поменялся. Получается, я 8 метров. снижаюсь. Ну, и так полетал нормально. Больше часа. 1303 метров. Спокойно можно 80 минут отлетать. У меня рекорд, по-моему, 80 минут. 1296 метров. Да, я накрутил, по сути дела, я тоже уже рекорд свой побил. Чисто в термике я там накручивал 1100 метров. Ну, тот за 1400 прилетел. Ну, страшно, выше. Можно было и выше подняться. Ну, самолета не хочется стать помехой. И так, на самом деле, такая критическая высота. Мне страшно на самом деле. Не хочется стать помехой. Но так я ухом слышу, что самолетов нет. 75 метров. Да, и здесь обычно не летает. Но всякие, конечно, военные тут могут и полетать. Они ребята такие. 70 метров. Мгм. 1265 метров. Не, ну великолепно. Хорошо полетал. Единственное, приземляться, площадочка маленькая. Здесь 1200. проходит освещение, рядом тоже фонари, провода. Вот садиться здесь тяжело. Это я, наверное, один раз сюда приехал, больше не буду, потому что 44 метра. опасно на самом деле. Плохо, что получается ветер с той стороны. По сути дела, надо с другой стороны летать, но там прям вообще не подобраться, там военная база какая-то, слева фиг сыра. 26 Загран поставы там, по-моему, стоят, ну куда-то. Там греха подальше, лучше там не летать. 1217 метров. Вот там поля есть, ну я так посмотрел по карте, там 9 километров с поля нормального до Хихцира. 12 метров. Видеосвязь возьмет, но будет уже помехи, и в динамике сложно будет летать, мало ли там деревья.